По словам жюри, что-то об игре, что-то о себе, что-то о других. Вадим Ше Шешеч, пожалуйста. Еще раз здравствуйте. А, вот признаюсь честно, не все команды мне сегодня понравились. В целом понравился КВ. Но отмечу те команды, просто которые понравились. Хочу отметить, ребята, Херсон, с таким названием убей бобра, у вас должен быть... ну вы понравились мне, но юмор должен быть убийственный просто во всем, понимаете? А вы иногда оставляете в живых. Но... Если вы так назвались, уже деваться некуда, вы претендуете. Образцовая команда, как по мне сегодня, это проспект науки. Сегодня они лучшие. Так держать вперед удачи. Всем остальным тоже хочу пожелать удачи. Сказывается, нет опыта, возможно, но все впереди. Не расстраивайтесь. Победы даются, конечно же, путем поражений и так далее. Не переживайте, все будет в порядке. Спасибо, Ваня, спасибо за приятные слова. Кстати, забыл сказать, что э, с каждого полуфинала в финал выходит по две команды. Я думаю, это важная информация. Игорь Фрэнки. Да, пожалуйста. добрый день еще раз, ребят. Да, спасибо. Ну, хорошая игра, правда, весело было в общем. Единственное, если говорить про все команды, было... Ну, как-то сегодня получилось так, что три команды, которые больше Бати, я стараюсь. И Проспект Наук, где, где все понятно. Где High Level шутка за шуткой, все смешно. Но не это меня сегодня удивило. Меня больше всего понрав... порадовали сегодня. Ребята, убей бобра. Когда <свес> ты слушаешь три минуты песни про кадык, <свес> ржешь, и в конце вопрос, что? Что вы делаете? это очень смешно. Давайте поаплодируем, убей бобра. Самая дурацкая команда этого полуфинала, спасибо, ребята, я очень смеялся. Ну и Проспект Наук все четко, прям четко, прям классно. Проспект Наук лучший сегодня. Спасибо, Игоря, доброе утро. Виктор Павлик. Да. Добрый вечер. Не Виктор. Я не хворіл. Ну, давайте подивимося, які будуть отклики. Ну, в принципі, безспорно лідер проспект наук. Безко. І знаєте, ще чим дуже вони мені сподобалися? Що дійсно в музичному конкурсі, в музичному відділі, вони класно дві дівчинки співали в унісон, не двоголосся, а в унісон. це дуже рідко і дуже класно. Дуже так супер. Я серйозно. Ну правильно, у вас же ні, кстати. А, они за кулисами, а что? они не в группе? А, -а, -а. Виктор, вы ищете бэк вокал, я понял. Да, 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 да. Не, они у вас в команде или нет? На эту игру, да. Это, я понял. Оталдите. Девочки, спасибо. Одевайтесь. Ну, в смысле, Я шучу. Так. Ні-ні, ну я серйозно. Мені дуже сподобалося е, відео, яке було в ребят е, зліва, другий. Мой рок-н-ролл, так. Да. Перші поступки. Особливо, коли його показали вдруге, в фірмі на руках. Треба було третій раз, це вже просто було побічно. Особливо рука коли, ну, до бороди. И когда борода целовал дерево, и после этого там у каждого есть там, э, душа и как бы свои самые, ну, хоть желание залезть на дерево. <laughs> Хорошо. Вот. И, э, значит, что я значил? Ну да, ну, и, убей бобра не можно не значит, действительно, через то, что э, просто убийственная зачистка у девочки, ну, просто порвала меня, ну, на части. Поэтому... Убей бобра Кадык через тире, я как-то так себе даже назвал это. Но на самом деле весело, хорошо, будем ждать отзывы, отклики и так дальше. Всем здоровья и Божьего благословения. Спасибо. Ну а теперь, я думаю, черта под видео с рукой будет подведена, потому что у нас настоящий у режиссер здесь. Виктор Андреенко, пожалуйста, его скажите. Красная черта с Друзья мои, все вам молодцы, дай Бог вам здоровья, поприветствую. Вы поаплодировали зрителю теперь, пожалуйста, они вам аплодируют. Спасибо, зрителя. <плодисменты> Друзья мои, скажу так. Первое, если вы сказали шутку, уже не бойтесь, не надо извиняться после этого. Ну обгадились или что угодно. Не надо извиняться, уже сделано, все, идите дальше. Я просто всем говорю, это не надо индивидуально, как не буду выделять. Я э, гадкий человек, меня Москвиков не любят, потому что я москвичам поставил двойку, потому что когда был э, этот самый э, музыкальный номер и это самое, ну как музыкаль как называется, это музыкальный номер, музыкальный номер, музыкальный номер и вышли э, это самое, его любимая это спортивная станция и стали показывать глухонемой театр, понимаете, да это смешно, это прекрасно было сделано, но это не музыкальный номер. Я поставил двойку, он на меня обиделся. Это Сегодня я просто было. отвечаю, чтобы потом не обижались, Сегодня почему было. за музыкальный номер. Если мы говорим музыкальный номер, давайте будем делать его. Если вы у вас нету, скажите, у нас нету. Честно признаться, это проще. Понимаете, чем потом ходить, ну поставьте фиг за давайте его вообще ставить когда-нибудь, если вам все равно, что мы ставим. Я просто почему говорю? Вы уже вешли на эту сцену. Извините, это большое, это большое событие. Вы э, преодолели какие-то комплексы, какие-то вещи. Идите дальше, не стойте на месте. И я не хочу, говорит, чисто выделять каждого детства, вы все молодцы. И еще раз, поэтому я вот за видео, я знаю, что такое собраться, смонтировать, все это сделать, это нужно потратить какие-то усилия, и поэтому всем поставил тройку. Но действительно, о идее, по смыслу, извините, вы были лучшие. Это улица, какие там научные проспекты, проспект науки лучше потому что у вас была идея поэтому помимо того что мы хотим сделать какой-то юмор конечно как называется болты называется гайки как там шутки все равно должна быть какая-то идея это ко всем сразу например вот прекрасная идея была э, в этом номере который был с операцией и так далее это была идея был ход да но кому-то нравится кому-то не нравится но это было прекрасно вот это как вы учитесь друг у друга еще раз все молодцы оценки есть как есть что мог сказал ну но... Я посмотрю, что скажет Зелинский через пять лет, когда он проспект науки вылезет. Посмотрим. Спасибо. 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 Виктор, если те, те команды, которые вы сегодня поставили двойки, их ждет такое же будущее, как у станции спортивной, мы будем только приветствовать. Антон Мирник. Главное, делайте искренне все. Искренне, так как чувствуете, но не извиняйтесь за то, что уже сделали. Вот и все. А все, оно, больше не будет. Антон спасибо. Еще раз, здравствуйте. Я хочу сказать, что сегодня, мне кажется, одна команда, которая мне не понравилась, э, как мне кажется, которая сегодня не очень хорошо выступила, это проспект наук, конечно. Потому что, ну, потому что если бы вы играли с более сильными командами, вы бы сегодня проиграли, но просто вам попались очень слабые соперники, друзья. Поэтому сегодня вы лучшие, конечно, были, но просто потому что все остальные были хуже. Это раз. По поводу всех остальных команд, друзья, у меня там претензия, я не за себя даже говорю, я тут как бы ну, на работе, правильно, я тут оцениваю вас. Я за зрителей хочу сказать, Зачастую зрителям обидно, когда они видят, что вы плохо готовились. Вот когда вы экспериментируете на зрителях. Не делайте этого, не обижайте зрителей. Они пришли развлечься, получить удовольствие. А вы показываете некоторые вещи в полсилы или забываете, или плохо отыгрываете. Не нужно. Больше работайте, пожалуйста. Если вы согласны, поаплодируйте. Нам, вот ну, правда, мы сюда пришли посмеяться побольше. И вот команда, которая с наибольшим уважением зрителю отнеслась и больше всех подготовилась и сделала это максимально хорошо, это проспект наук. Спасибо. <связи> Антон, ну мы извиняться не будем. Как вы сказали. Ну а теперь давайте к финальным оценкам. И кто же, кто же, кто эти, кто эти две команды, которые... А я еще должен добавить, что Антон на самом деле не такой злой. А он а, традиционно подготовил командам подарки. Это книги. Они, я уверен, вам понадобятся. Из Как Антон? Всегда. Как, всегда. как всегда. Не смог я отшутиться на твой вопрос. А, неважно, книги будут розданы командам после игры. Подарок есть, Антон его для вас приготовил. А, переходим к результатам. Средний балл за музыкальный фристайл. «Мой рок-н-ролл» 2,8 балла. «Необъяснимо, но факт» 2,2 балла. «Сборная двора» 2,8 балла. «Упей, бобра» 3,4 балла. «Проспект наук» 4 балла ровно. Общий итог игры. Необъяснимо, но факт. 8,6 балла. Мой рок-н-ролл. 10,2 балла. Спорная двора. 10,2 балла. И две команды, набравшие большее количество баллов, которые проходят в финал, это Убей Бобра. 11,3 балла. И с результатом 12,9 эту игру выигрывает Проспект. Здесь ровно через полчаса у нас будет вторая полуфинальная игра. Игра, любите друг друга.